Привет, друзья велолюбители! Сегодня я вам предлагаю вниманию первую часть по ремонту и апгрейду и вилки Santur модели Raiden 2011 года, в которой установлен злосчастный картридж, объединенный с подкачкой, воздушно-масляный картридж, в котором снизу подкачка, сверху, значит, у нас идет монетка блокировки. Этот картридж со временем умирает. Это ждет всех их, поэтому рано или поздно вилка данной модели просто перестанет держать давление воздушное и будет проваливаться. И одновременно пропадает блокировка. Его можно поменять, как я буду сегодня вам рассказывать, поменять на пружину, стальную пружину, например, от вилки RockShox, которая нормально становится в левую ногу. В левой ноге есть упор под пружину, в отличие от правой, которая не завальцована. И, соответственно, можно эту пружину поставить, таким образом вернуть вилку в рабочее состояние. Единственное, что придется изготовить, это верхнюю пробку, топ-кеп под резьбу сантуровскую, потому что родной топ-кеп RockShox'овский, он отличается по размерам резьбы. Снизу болт нормально закручивается, фиксирует штангу в штанине. Там отверстие достаточного размера, чтобы штанга не проваливалась и болт можно было закрутить. Еще хочу вам сказать, что во второй части я расскажу вам, как этот картридж заменить на полноценный демпфер отскока. И можно поставить также демпфер компрессии блокировки. Но это будет в следующей серии. Хочу еще напомнить, что вилка данная, она с завода собрана на густой смазке, и поэтому, если вовремя ее не обслуживать, то появляются, как вы видите, вот такие вот потертости. Поэтому обслуживайте вилки как минимум 1000 километров, и тогда она будет прекрасно работать. Подписывайтесь на канал. Если нравится, голосуйте за видео. И пишите мне на Skype, на Viber или звоните по телефону. Буду рад помочь всем велолюбителям, чем смогу. Всем счастливо, классных покатушек.